Притащили сухого лапника и лоуба, разводим костер. Видите, он оттуда разгорается. Развели костер. Я тут еще вон это дерево покромсал, веток покидал. Тоже пускай сгорят. Ромыч начал чистить картошку для нашего супа, для картошки с тушенкой. Да. Сейчас так было, что одна покрошена. Ну вот, продолжаем заниматься. Пока что никого не ожидаем. Вроде у меня хотел батя приехать, но бабушка, сейчас я звонил, сказал, что мы доехали нормально все. Говорит, что он вроде как не приедет. Вот. Ну, а мы продолжаем. Мы верны традициям, очень любим это дело и всегда приезжаем независимо ни от кого. Почистили картошку, лук. Уже поставили вариться. В котелке все на костер. В общем, сейчас будем, наверное, потом чай кипятить. Пока что никого не видать. Никто не приехал. Костер потихоньку тоже подкладываем дрова. Все потихоньку. Ромычек, кстати, сейчас Ромыч на себе клеща нашел только что. Надо было заснять. На ноге, да. Нашел клеща, ну, слава богу, снял, не укусил. Ну, так что мы тут вроде брызгались, и ничего не помогло. Не помогло, наверное, потому что у тебя носки что носки заправлять. Продолжаем варить тушенку. Костерок у нас пока что-то не сильный. Но тут просто, чтобы если сильно разведем, то нам неудобно по высоте будет поперечину ставить. Пока что так нормально. Ты запалил патруль. Ну вот, тушенку достали. У нас одна говядина, другая свинина. Разную взяли. Сейчас выяснили, дед звонил, приедут племянники его, приедет дядя Андрей, дядя Сережа, дядя Юрик, они все приедут на Паджеро Спорте. Зацепят они прицеп с лодкой, то есть лодка у нас будет, мы не знали, получится или нет. Мы сказали им, что дорога хорошая, что мы даже на шахе бы проехали. Там была пара мест, мы его подкопали, на шахе бы мы проехали с Ромычем без проблем. Вот. А так... Что еще? Никича в этом году нет. Видно, один день он не приехал с Москвы. Мы-то дома уже давно. С 28 апреля, да, вроде? Прогульщики. Да, с 28 апреля мы там учебу косим немного. Вот. Я вон дома вообще не бреюсь даже. Приехал, не брился. И поедем домой. Мы только еще после Дня Победы. Мы еще собираемся в Вытегорью снова. Там на рыбалку приедут у нас с Питера друзья. Петрограда. А потом уже сами 13-го туда поедем, в Петроград. И там уже будем усиленно браться за учебу. Конец семестра, будем все сдавать. И вот у нас дела. Ну вот. Картошка доваривается. Закинули тушенку. Закинули туда перец, лавровый лист. Все еще посолим. Кстати. Ромыч подметает стол лапником. Картошка сварилась, все готово. Сейчас будем ее снимать. Вот и будем кушать. Ага. Ну все, садимся кушать. Будем ждать остальных, когда приедут. Костерок тут вон подмели, подприбрали, сейчас он снова полыхнет. Вот, а вы ужинать. Все, покушали, теперь пришли за дровами. Вот здесь елка напиленная, видно еще с того года. Это, наверное, мужики напилили. Сейчас потащим на костер эти дрова, а то мы там все топим этот горбыль, который с пилорамы там в свое поле валяется. Так что потарабаним. Вон и приехали остальные. Подъезжают.
Да, он едет. Они буксовали походу. Стабильно. Сильно проваливаться, и тут дорога, и там проваливаться. Вроде хорошая, выглядит там. Не знаю, буду. Сейчас только что сходили, лодку спустили. Будем, ну, вскипятился у нас чайник. Будем заварку кидать. Все как обычно, мужики приехали. Все быстрее. Я вот тут не показал, мы сейчас еще чайку попили, у нас там чай сварился. Вон этот поджирик. Лодку спустили на воду, моторчик поставили, Андрей уже все проверил, все работает. Он уже будет ехать на рыбалку, сейчас как раз идем снасти распутывать, посмотреть, что там да как. Опа! Что, погнали в поле? Пойдем в поле смотреть, что да как. Ну, потом поставим, да. Ну что, парни, уже, наверное, совсем плохо видно. Поехали мы на рыбалку, на ночную. Ну, там на звозне обычно мы ловим. Взяли бутылки на груза. Так что сейчас попробуем. Будем отходить. В этот год без Никича. Будем рулить сами. Уже стемнело. Времени у нас без 20:10. Мы выдвигаемся. Все, завели моторчик. Двигаемся. Теперь я не выдержу. Пока прогреемся, потихонечку пойдем. Дадим моторчику чуть поработать. Зиму не работал. Первый выход его. Уже летим на крыльях ночи. С возни. К речке, где будем ловить. Рома сделал подсветочку нам. Мы идем на крейсерской скорости. Все отлично. Меня, наверное, вообще не видно, если только совсем чуть-чуть. Мы находимся на рыбалке, на реке Звозни. Лежа у нас вон в стороне чуть-чуть, мы в Звозню зашли. Сейчас тут ловим и будем возвращаться обратно. Ромыч пошел, нам надо тут груза сделать, бутылки забить землей или чем-то таким. Ромыч пошел искать, где можно земли надыбать. В общем, мы половили, время у нас 11:30. Сейчас будем выдвигаться к нам в лагерь. Моторчик подняли, нам тут надо пройти некие препятствия. На веслах выйдем, выйдем из Возни на веслах и дальше на леже моторчик заведем и поскачем. Так что мы погнали. Парни, мы уже обрыбились, сейчас выезжали из Возни, в конце поймали рыбку. Такой вот лёщик. Вообще хороший лещ попался. Отлично, что-то, да, вон Ромыч рука. Тоже давно таких здоровых лещей не ловил. Хороший. Все, поедем домой сейчас. Будем выдвигаться на моторчике. Все места опасные прошли. Погнали. Мы уже приехали обратно. Сейчас будем чай пить. Костер топится. Все стоит. А чай горячий? А где он? Сейчас попьем чайку. В общем, у нас время уже 1:00 ночи. Мы с Ромычем ходим, сток ставим. Вот тут Ромыч проколол
деревце. У нас он уже каплет в банку. Мы такую здесь конструкцию соорудили. Не знаем, насколько надежная она. Ну, в общем, чтобы у нас тут сок набирался. Он там у нас уже бежит очень хорошо. Такое сокодвижение там видно было. Сейчас Ромыч еще одну проколет. О, тоже хорошо идет. Чего? Расшатало? Выскочил, да. Оп. Вот это было вообще опасно для твоих рук. Отстегнула бы пальцы. Ай, как кусок выщемило. Чем на душе тоска. Все время 2 часа ночи. Мы идем спать. к костру. Так, где были мои перчи тоже? Одна. И вторая. Что, возьмешь курточку? Погнали. Ты где будешь укладываться? С краю или нет? Все, здесь будем ночевать. У костра. Это теплица. Ладно, сборная. Лучше с края ляжем. А чё? Мы поднялись, пару часов поспали. И вот встали, посидели у костра, чаю попили. Я первый раз вставал в 4, мы в 2 легли, я в 4 встал, походил, думал, ладно, еще пускай там у нас половится, позже съездим. До 5 подождали, сейчас у нас время 5:30, мы потом пока у костра посидели, погрелись, чаю попили. Сейчас сок проверим березовый, перельем в банку, там что набралось, и поедем туда снова на Звозню. Вот там солнышко походу проклевывается, вон освещает. Ну, пришли снимать сок, у нас вон набралось сколько? Полная банка набралась. А здесь сейчас, погоди, оставь это. Фотку еще сделаем. А здесь тоже что-то перестало набираться. Да. Ну ладно. Вот столько сока у нас набралось. Поставили еще. Посмотрим там, как пойдет. Сейчас уж поменьше капает, но ничего, еще есть. Ладно, а мы погнали на лодку садиться. Да, поехали. Чё? А, не знаю, ты хочешь пить его? Я пил уже чаром. Все, мы поехали, запустили. Да. Ты что, видишь? Я поднимаюсь. Все, тронули. Ну, парни, мы половили. Сейчас остановились тут на перекур. Выехали мы вообще 2,5 часа назад уже. Где-то, наверное, 5:30, чуть позже, там без 26, может быть, мы выехали с лагеря с нашего.
А времени уже вон 10 минут 9. Так что надо ехать обратно. Нас там уже, может, мужики ищут. Половили вот так вот. Тут получается раз, два, три подлещика. Ну, такие лещики. Это ясь. Там, это, наверное, не знаю. Ну, вот это, так, скорее всего, густера. А вот там, не знаю, тоже, наверное, густера. Что как-то не отличаются с лещом густера. Вон лещ потемнее такой. Вот. Хотя это может быть, это, наверное, вот тоже может быть лещ, только поменьше. Вроде он как бы... Заводимся. Немножко вглубь пройдемся, посмотрим, что там есть. Что? А вот не знаю. Так, на тоже хорошие кусты есть. Да и так-то вон тоже хорошие кусты есть. Можно будет тут также попробовать. Давай на будущий год. Да, до коряк доплывем. Да, до коряк доплывем и обратно. Что? Давай. А, фотку? Да ладно. Слушай, да? Да, там затор походу уже дальше. Ну да. Что, разворачиваемся? Да, давай. Тут, наверное, вообще ставить. Думаешь? Ой. Да ладно. Сколько я раз уже нарушал это? Так нет, смотри, тут, наверное, сюда никто не заезжает даже. Слушай, думаю, да. Далеко. Хотя, может, местные От какие-нибудь? Лежа далеко. Ну, контри охраны Дим сюда вообще навряд ли сунутся. Думаю, да. Да и даже вот и мужики ставят сетки. Крестовское место. Крестовское место. Да, я думаю, может, в следующий год попробуем сюда одну сеточку. Вот тоже думаю, давай. Там Почему бы нет? чисто по поверхности. Ну. Походу по поверхности лучше всего, да, не кустов. Ну, думаю, да. Причем вдоль кустов надо ставить. Да. Замечал, что скопление рыбы у кустов всегда. Да. Ну, опыт имеем. Ну да. Надо запомнить это, братан, на следующий год. А потихоньку будет как запомнить. По-любому запомню. Кустов получается, да? Да. Надо ставить вдоль. Хотя видел тоже, мужики поставили поперек. Чё? Да нет. Видос нет. Да я знаю. Ну ладно. Так как раз я говорю, запомнил на видосе. Да. Мужики-то вроде поперек ставили. Да. Да, мы так далеко ни разу не заезжали. Да. Все, набираем крейсерскую скорость и идем домой.
прибыли, будем чистить рыбу. Того здорового леща уже почистили. Он там присолен. Ну что тут? Тут с икрой, нет? Нет, этот нет. А тот был с икрой? Да. Ну, вот такой вот.